Приветствую друзья! Прежде всего хочу напомнить о благотворительной лотерее, которую в данный момент мы проводим. Всего лишь за 100 гривен у вас есть шанс выиграть эксклюзивные трофеи на антидробное ружье. Все условия по данной лотереи будут на странице Андрея Комара. Ссылочку на данную страницу я оставлю в описании под этим видео. Участвуем в лотерее, поддерживаем наших защит. А мы в свою очередь, благодаря вашей поддержке, помогаем нашим бойцам. Отправили пять маскировочных сетей, коврики и детские рисунки к третьему прикордонному заводу в направлении Часовьяра. Огромное спасибо юным волонтерам зурка оберих села Константовка за поддержку наших защитников. Бойцы уже получили посылку. От і хабращення бажаю міцного від імені усієї протитанкової застави 3-го луганського прикордонного загону. Хочемо подякувати ПО Карп та гурток оберіг села Костантівка за маскувальні сітки, малюнки і штуку, яку я не знаю поки як назвати, але я знаю точно як її використати. Дуже дякуємо вам за підтримку і за необхідні речі у цей час. передали на Купянское направление ЦУКОРОК, за что огромное спасибо Вячеславу. Благодарим Вячеславу та ПО «Карп» за наданный нашему подразделу ЦУКОРОК для выполнения боевого задания на Купянском направлении. Слава Украине! Героям слава! Друзья, огромное спасибо всем вам за помощь и поддержку наших вооруженных Не стойте в стороне! Поддерживайте финансы, передавайте все необходимое для наших бойцов. Не забывайте, что только совместными усилиями, помогая им, мы приближаем победу. Слава ЗСУ, слава Украине!